Добрый день, я Волкова Фарида из Екатеринбурга. Полгода назад э, я случайно, в общем-то, как бы попала к доктору Талибу и, ну, и решила, в общем, попробовать, как бы, можно сказать, еще одного доктора. За 4,5 года у меня столько было, что и всяких всяких, в общем, кандидатов и всяких и помощь мне какая оказывалась, ее хватало, ну буквально может на месяц на два, вот, а потом начинали снова это все прогрессировало, снова эти начинались боли, снова не имели ноги, руки были страшные боли в голове, в общем, отвратительное настроение, ну, полнейший упадок, в общем, был такой. Уже думала, что я не выберусь из этого. И как бы, мне уже намекали на инвалидность, в общем-то, что пора оформлять и хватит деньги тратить, и все. Ну, я старалась как бы не сдаваться. В общем-то, я как бы пришла первый раз э, со страхом с каким-то. И можно, честно говоря, с каким-то даже недоверием какой-то ну и после первого даже вот первого второго сеанса, в общем, был какой-то эффект, вообще не такой как раньше у вот, доктора, не ну, боль, Более, наоборот такое какое-то вот, легкость какая-то руки, как сами понимали все это. ну и после лечения вот как я прошла курс первый я значит не ну, болела не скажу что мне это легко удалось в общем болела и потом я ждала конечно думаю ну вот теперь мне сейчас хорошо вот месяц хорошо вот два вроде бы и думаю ну и наступит, как всегда, дальше ухудшение, как у меня всегда было, через месяц, через два после такого лечения. Но чувствую, проходит три месяца, четыре, пять, мне лучше и лучше. И, в общем, и ноги мои уже не имеют, и, и, в общем, руки, и все, и я за эти полгода столько дел переделала, сколько я, в общем, уже за пять лет вообще никогда и даже не думала. Вот. Ну и, конечно, уже на второй курс лечения. Я его уже ждала, доктора уже с таким, не знаю, вот каждый день ждала, наверное. У меня уже просто, думаю, если что, то сама поеду. поехала бы обязательно просто. Как бы мне это там тяжело, не тяжело было, я бы обязательно поехала. Потому что такой эффект уже держался столько времени, и, ну, в общем-то, как бы ухудшение, а наоборот, улучшение. И вот сейчас я пришла уже как бы на второй курс, и уже такая уверенность, и, в общем, как бы надежда, и, ну, я очень довольна. И вот сейчас, как этот курс почти в завершении, Теперь, в общем, как бы лечение немножко усложнилось. Растяжки, растяжки эти. Я, конечно, первые дни вообще боялась таких растяжек. И посмотрела. Мне казалось, что с моим позвоночником такие растяжки вообще невозможны никогда. Потому что, в общем-то, как мне доктора сказали, вам нельзя поворачивать головой, вам нельзя поворачивать спиной, и только вот... Берегите свою спинку. А тут такие, значит, такое лечение, эти растяжки. Ну, я их так перенесла. И, и вот, знаете, я никогда не думала, что мой позвоночник может так самый, растягиваться и, и так вылечиться, можно сказать, уже вылечиться, что я могла делать такие упражнения, Он даже сама не верится. После растяжек буквально вот первый день как-то было немножко тяжеловато, а после второй растяжки я вообще, конечно, ну просто я не знаю, у меня такое ощущение, что я вот как вообще другое тело, у меня другой позвоночник. И вообще я вся, в общем-то, можно сказать, другая Смысл жизни какой-то появился. Конечно, мысли там об инвалидности где-то вообще не может быть. Ну и... Я считаю, что я вообще другой человек. У меня теперь началась такая, в общем-то, другая жизнь. Даже дома вот, я решила вообще как бы все это переход в другую жизнь. Я даже как вот, эти четыре года последних вот, ходила в тапочках, потому что ноги мои на каждом шагу спотыкались и вообще меня не слушались. Но теперь я но ну, он своих любимых шпилечках вот и в общем-то я думаю у нас даже во дворе все меня как-то не узнают говорю что это с тобой такое и вот я настолько благодарна доктору ну что ну не знаю такая какая-то и отеческая и материнская забота такая обстановка все это вот знаете ну какая-то как вот Семья, и мне кажется, это вот все такая обстановка нас сопутствует выздоровление. У меня даже вот какие-то там такие вот нервные какие-то были, допустим, ну, стрессы, там, какие-то депрессии, Все это прошло, эти страхи, все, не знаю, я просто могу сказать, что я новый ну, человек стала. И я бы, наверное... Лечилась и лечат, да, наверное. Ну, ну, доктор сказал, что уже как бы в общем то все почти да. что прекрасно. Теперь только профилактика. Мне ну, как бы даже не верится, что после таких мучений, после таких авторитетных докторов, значит, и, которые мне не могли помочь, которые все уже можно сказать выкинули И как? Для инвалидности. В общем-то меня приговорили. А тут вдруг я вот жила. Я ему настолько благодарна. Вот просто можно сказать, что не вернул к жизни. И это, это на самом деле так, потому что вот даже моя семья, они говорят, господи, ты теперь совсем другая. Совсем. И вот я надеюсь, что у меня теперь будет еще лучше после вот второго курса, после всех этих пройденных упражнений, после этого лечения, после вот такого какой-то вот домашнего этого уюта. Мы отсюда приходим лечиться и потом мы по полдня у отсюда не можем, и домой даже не хочется уходить. Настолько такая атмосфера, такое ощущение, что мы в санатории находимся. Я думаю, даже вот кажется, что ну, столько в этом человеке вот доброты, столько тепла и столько вот этого такого отношения к человеку. Я вот смотрю, Люди приходят, вот, которые первые сейчас вот на втором курсе люди приходят. Первые вот когда приходят первый день, все какие-то вот такие лицо болезненные, какие-то вот вроде бы даже немножко неаккуратные, какие-то вот замученные. А после второго, третьего года, вот, я уже как сама наблюдаю, женщины приходят, такие подтянутые. Уже улыбаются, как заходят и все какие-то такие вот подъемы, mm -hmm. такое настроение вообще и меняют в общем -то. Тоже изменились. Так что огромное спасибо. Я просто доктору этому желаю терпения, терпения вот, и здоровья, огромного здоровья, огромного счастья. Спасибо вам.